Презентация первого клипа рок-гурту Be My Guest в клубе «Палладиум». Я ожидаю что-то грандиозное, хочу очень увидеть клип на мою любимую песню. Я очень долго ждала, ходила практически на каждый концерт. Перед презентацией у клипа «Больше нет сил» на сцену выходит творчая группа, которая создавала его. Ребята, которые уже создают сегодняшний день украинского шоу-бизнеса, не только украинского, я уверен, что это завтрашний день, Uh, по крайней мере, відео продакшена, там как, карта ляжет, ляжек можуть мені станути кино снимать класне, на котором мы будем с вами ходить в кинотеатры. Під гучні оплиски на екрані з'являються перші кадри кліпу. Знаю, є, Серед гостей не тільки фанати, але й близькі, друзі та родичі музикантів. Ирина Сергеевна, бабуся гитариста та барабанщика гурту Ubi My Guest, рассказывает, что ходить маже на все их концерты. Они уже два года занимаются этим. И я, конечно, была против. Но видя их стремления, их желание... Я вже поддержу. Тим часом за кулісами учасники рок гурту готуються до виходу. Атмосфера панує весела та не напружена. Навпаки, хлопці готові грати для слухачів їх улюблені пісні, хоч багато годин підряд. Енергія рок музики не дає хлопцям відчувати втому. А підтримка фанів надає нових сил. З гитаріст, ми вдвоє в йому, основали цю групу. Ми як та купили собі інструменти, так наші лілабати на нас ругали сусіди, а потом. Что-то все больше и больше пошел играть в школьную группу, со школьной группы познакомился с ребятами и взял их, ну, и позвал с нами играть, и начали играть вместе и получилось только вот, вот такое все. Поддерживали это хорошее начинание, они заняты, они творчески работают, я думаю, что это здорово для молодежи. У них у каждого свой характер, но то, что касается работы, они всегда прислушиваются, всегда слушают. Никакого кнута, никакого пряника нет. Они слушают нас, еще худру... художественный руководитель Олег у нас. Мы слушаем их, они предлагают, мы предлагаем совместно. Это все вот, рождается то, что рождается. Очень необычные тексты и музыка. Я даже не могла себе представить, что они такие талантливые ребята. Все негативные эмоции да. забирает. как вот, бы ты конечно. слушаешь рок, несмотря какой тяжелый, легкий, он у тебя забирает все твои эмоции просто куда-то там они растворятся. Ты слушаешь кайфовую музыку, ты драйвуешь. И мы хотим, чтобы все одесситы драйвовали, кайфовали и. Конечно же, слова тоже имеют значение, но каждый поймет по-своему, мне кажется. Называется Уйти от каких-то проблем, остаться с самим собой, подумать над чем-то. И просто людям нравится реально танцевать это, да. Дви это движение рок это движение в роке даже если песня депрессивная или грустная то она все равно несет в себе вот это настроение которое тебя поднимает даже если тебе вот всем плохо ты слушаешь какую-то там тяжелую песню которая просто ну никому не нравится и тебя не знаю мне мне напротив тянет вверх не знаю вот такое ощущение происходит именно вот музыка именно вот вот эта вот основа она связывает все коллективы это очень важно на данный момент и мы должны ценить то что мы сейчас имеем